Какого года она? 11. -й. 11. 5,7, да? В8. Вот такая тундра. В общем-то, автомобиль туда, куда обычный автомобиль не проедет. Ну и плюс не только везешь свою задницу, а еще и круче. В общем-то, подготовленная немного уже к бездорожью. Резина BF Гудрич стоит. Пневмо можно регулировать. Клиренс задней подвески и грузить. Что немаловажно. Такой вот, ну, объемный кузов большой. А какая грузоподъемность заявлена? Не знаете, да? Я Сзади пневма стоит, баллоны качаются. Ага. Да? Пневма рабочая, да? Да, все работает. Он обслужен полностью, вот это я, тут сели и поехали. Ага. Вообще делать ничего не надо. Я понял. Салон. Ну, порядок, в общем-то порядке так сиденья также сиденья трансформеры да я так понял сзади можно да, да, да. выбрасывать их автомат коробка органайзеры огромный такой вот бар конфета ромашка балки лет работают да вот эти да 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 полностью все люстры светят все люстры да? Только на сервисах обслуживался, он разжахный и не прителся. А пробег какой, не помните? Угу. <звы> угу. Она только после этого. 24 на отдачу, да? Старенькая, конечно, но Toyota Тундра. Ага, баллон 100-литровый, да? да? Газовый. Посмотрите, да. все резиночки, все. Ну, на, на нем видно, что она ничего нигде не потрескана ну, да. или ничего. Но, ну, тут машина обслужена. Это понятно. За нее не стыдно будет, но это в любом случае. Угу. Завести можно послушать, как работает? А -а -а. Так, работает а что ж сюда? Mm -hmm. Аккумулятор новый. Он, ну, Сот, сотка, селый. да, я понял. Вроде бы хорошая. Пишите комментарии свои что в первую очередь на тундре проверять приводы понятно проехать это понятно хороший хороший кузов все отлично и даже камера есть заднего вида Камера даже есть, да, здесь, я так понимаю? Да, да. да. Все. Все. новый. Есть. Угу. Все рабочее. Им катер возили просто. М -м. Черкасская, да, она? На, на Днепре видно. Э, на нет, Днепр катер. Нет, она новоархангельская, просто -а. -а, -а. ближе ну, к Умане. Нет, нет. Сзади тут вообще никто не ездил. Mm -hmm. Да видно по салону, что нормально. Салончик не изнасилован, mm -hmm. ну машина такая понятно специфическая и расход конечно соответствует объему двигателя считай газа 30 по городу 20 по трассе 100 литровый баллон бензина то есть газа и 100 литровый бак бензина. Кстати, бак бензина заправленный полностью, сказали, под завязку. Вроде все обслужено, но понятно, что автомобиль не новый и моменты могут возникнуть. Но в своем классе вариант, конечно, бомбовый. Пикап отличный, я считаю. Пишите свои комментарии. Пишите на что обратить внимание, кто в курсе. А ну напишите, есть Тундра дизельная? Я в интернете пока даже и не смотрел информацию, просто вот заехал на стоянку, смотрю, давно вижу, стоит она. Понятно, что дизельный вариант был бы получше. Ну а так видно коррозия, ржавчина есть. Хоть и Тойота, кто там Тойоту боготворит, ржавчины очень много ржавых элементов хватает и по кузову, и по, по подвеске. Ну и напишите по стоимости. Конечно, я мониторить буду, посмотрю сейчас в интернете, что почем. Напишите по стоимости, кто в курсе. Кто интересовался такими автомобилями.